Не плотники, но сожалений горьких нет, как нет, а мы монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет. Трепал нам в кудри ветер высоты, и целовали облака. Слегка на высоту такую, милая ты, уж не посмотришь. 90 плюс, мы в Кромбурге на таунхаусе. Все зашкурено, готово под обои. Это первый этаж. Это кухня, столовая. А он неправильно включил. Вот видишь, вот эти толстые, вот это отопление. Это отопление, это подача. Это инсталляция, полотенчик у нас. Подача, холодная, горячая. Это электрокотел на 9 киловатт. Это распределительный бачок. Это бойлер. Так, гребенка. Привет. Это камин из мрамора. Трубу будем зашивать. Его уже топили. Вот. Так, немножко прервемся. Вернемся попозже.